А второй процесс связан с ситуацией перехода реальной власти от Атамбаева к новому президенту. Ну, вы знаете, что в рамках своего плана Атамбаев перед своим уходом, ну как перед уходом, в течение 2 лет практически он занимался этим делом, он расставил своих людей на ключевые позиции. Это премьер-министр, это руководитель силовых структур, генеральный прокурор, там, ГКМБ, Министерство внутренних дел, там, служба борьбы с экономическими преступлениями, таможенная служба и так далее. И даже ближайшие работники Атамбаева заняли ключевые посты в аппарате президента. Вы знаете, это руководитель аппарата Фарид Ниязов, заместитель руководителя, 2 там женщины остались, так? Нурсулу, который занимается стратегией развития экономики, Ахметова, и Амира Карабаева, который занимается идеологическими вопросами, религией, культурой, там, всеми этими делами. Уже после своего прихода Жээнбеков привел свой аппарат, значит, 4, да, по-моему, своих людей. Я помощника не считаю, так это понятно, а вот 4 своих людей. Это на позицию первого заместителя руководителя, это Абулгазиев Мухаммед Калый, вы знаете, так? Который работал у него в правительстве первым вице-премьер-министром. Вот. Это Бигбоев Турназир, тоже выходец с Южного региона, который пришел на позицию заведующего отделом государственного и территориального управления кадровой работы. Это ключевой отдел в аппарате, поскольку кадры через него идут. И 2 советника, значит, Мурат Шемкулов, ранее работавший советником у него же в правительстве, а до этого советником у Асилбека Жээнбекова в парламенте. И выходец из ГКНБ Асилбек Кожебеков, который раньше работал в Волжской области и потом и в правительстве. Эти все люди, которых сейчас считают командой, или ядром команды Сооронбая Жээнбекова, на котором будет что-то там разворачиваться, так? Некоторые наиболее прозорливые считают, что вот Кожебеков пойдет в КНБ, там, Абулгазиев пойдет премьером, ну и так далее. Ну, у нас это, значит, любимые